потихонечку пропадает. Это я еще ставил на паузу. Примерно прошло 3 минуты. Все тише, тише. Это еще двигатель громко работает из-за того, что гофра порванная. А так, если бы тихо двигатель работал, еще бы слышно громче было бы. А когда прогреется, идеально работает тишина. Погазуем, может, быстрее пройдет. Практически тишина. Вот такие делишки. Уже думаю, может вообще двигатель поменять. Не знаю, что делать. Если продавать, то покупатель потом будет хаять.